Вы заболели пневмонией, у вас кашель, принимать Берудуал и Пульмикорт или не принимать? Вот частый вопрос. Дело в том, что если у вас есть хроническое обструктивное заболевание, то есть это может быть хобл, бронхиальная астма, некоторые варианты бронхоэктазии, тогда такая комбинация может быть вполне оправдана, особенно в части применения именно Берудуала как бронхолитика, поскольку он расширяет бронхи. В иных случаях применение Пульмикорта и Берудуала никоим образом не оправдано. И помним, что Пульмикорт обладает иммуносупрессивным действием, а при пневмонии мы имеем дело с инфекцией. Так что не злоупотребляйте препаратами. И при пневмонии препаратом выбора все же является антибиотик.